Добрый вечер, мои дорогие. Очень рада всех видеть, слышать, чувствовать, как правильно сказать, не знаю, мне все равно я вас люблю, и надеюсь, вы тоже ответите мне тем же, по крайней мере, я на это надеюсь. Сегодня хочу сделать расклад, старый цыганский расклад «Стучит, гремит», он у многих, конечно, но хочу сделать, а далее у меня есть задумка о наших трансформациях, о нашем личностном росте. Это будет серия раскладов для тех, кому это интересно. Я думаю, что это интересно не только мне, поэтому хочу сделать такую вещь. Может быть 4, может быть 5 раскладов будет подряд. Вот, поэтому тему любви немножечко отложим в сторону и займемся саморазвитием. Свечечку поставила на протяжении любви, удачи и всего самого хорошего, позитивных эмоций. Заряженная свечечка, поэтому будем вычищать свои эмоции, настраиваемся на позитивный лад, притягиваем к себе все самое лучшее, что есть. Вселенная даст обязательно. Так, ну что, тогда поехали. Настраиваемся на себя. На себя просто, потому что мы же не знаем, кто там и что, да, придет. Вот, поэтому начинаем. Думайте о себе, любимом, любимой. Какой я, что я, чем я занят. Я тоже пока настроюсь на вас. Вас много, я одна. Так, на Ленорман. Основные. Стучит. Гремит. На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Вы понимаете, что это может быть разные люди. Сейчас будем смотреть, кто это, что это. Немножко поменьше вот так вот буду, чтобы было видно хорошо. На колоде радуги моей любимой будем смотреть, потому что она дает все-таки больше таких позитивных эмоций, несмотря на то, что она не темная, не светлая, она что-то среднее между, да, она просто как бы отражает Вселенную со всеми цветами ее радуги. Вот, и нацеливает нас все-таки немножко вытягивает в позитив. Вот. Поэтому я ее так люблю. Я сама позитивный человек. Колода у меня такая же. Так. Ну, поехали. Стучит. Это какой-то одинокий человек. Или который себя ощущает одиноко. Но дело в том, что он, может быть, и ощущает себя одиноко, но он вполне в таком позитивном настрое. Он готов, так скажем, он хочет семьи, да, он, может быть, он внутренне настраивается на семью, да, на то, чтобы найти себе человека, или, может быть, он уже наметил себе кого-то. Сейчас будем разбирать. Человек, который стучит к вам. Здесь даже еще непонятно, кто это, девушка, мужчина. Сейчас мы будем смотреть, кто это. Но человек явно настроенный на семью, на семейный лад, да, на то, чтобы свить гнездышко. Но пока он одинок, Этот человек, кто-то, кто ты, с чем ты. Ну вот пока не выходит ни женщина, ни мужчина, нет фигурных карт, показывают, что человек пока остановился, да, в своем движении, в каком-то подзавис немного, и осматривает, как бы, а что я сделал, вот плоды моих трудов, они к чему привели, да, он смотрит на то, что к чему он пришел на данный момент, да, то есть там, может быть, он оценивает плоды своей работы, плоды вложенного в там, семью, в быт, там какие-то финансовые, может быть, вложения, еще что-то. Также он планирует сделать какие-то шаги в сторону
от семьи. Я не могу понять, почему. Вроде как он готов к семье, но делает от семьи. В сторону от каких-то отношений, может быть. Ты уходишь от отношений? Уходишь? Я ухожу от ненужных отношений к семье. Он, видимо, порвал что-то с кем-то. Говорит, не хочу манипуляций, хочу к семье. Не хочу игр. Это даже не манипуляция. Он говорит, я не хочу игр, хочу нормальных человеческих отношений. Мне надоели игры, надоели развлекухи. Я хочу нормальных отношений. В семье человек хочет. Нормальной, человеческой. Ты кто? Задумался. Ну, ты мужчина, женщина, кто ты? Я, говорит, солнышко. Слышишь, моя красота. Ты кто? Вот я даже не могу понять, кто это, мужчина, женщина. Не говорит. Просто говорит, я солнышко. Какой-то хороший такой. Прелесть. Ладно, ну солнышко и солнышко. Не буду больше мучить, это солнышко. Так, это тот, кто к нам стучит. Дальше гремит. Гремит. Женщина. Здесь прямо женская энергия. Чем гремишь? Рассказывай. Что хочешь. Прям по энергетике, прям пошла энергетика. Она чем-то расстроена, даже озлоблена, возможно. Или озабочена чем-то. Непонятно, вот какой-то негативные эмоции гремят у нее. Что у тебя там? Расскажи, что у тебя случилось? Чем ты там гремишь там? Расскажи. Она идет к какой-то справедливости, к своей мечте. К своей мечте о мире. Ох как! Говорливая мадам. Угу. Много эмоций. Очень эмоциональная женщина. Но она не просто эмоциональная, да, то есть она делает какие-то продвижения к своей мечте, да, там, так, считает, что для нее это справедливо, что это она, для нее на самом деле то, что она делает для себя, это для нее справедливо, потому что у каждого своя справедливость. Для одного одно, для другого другое. Мир в твоем понимании, мечта о мире у тебя в каком понимании? Это о каком таком мире? Видимо, она, это не о семье, она чего-то хочет добиться, чего-то добивается, каких-то результатов. Это о семье, скажи мне. Смотрит прямо на них, да, она хочет получить результат. Нет, это не о семье. Это, скорее всего, наверное, какая-то... Это работа, финансы. Да, это в работе. Она пытается, видимо, человек карьерный рост и какой-то затык, может быть, что очень... Препоны, да, у тебя какие-то затыки? Ну да, затык. Может быть, жаловаться будешь или просто рассказывать? Жаловаться? Нет, не жаловаться. Рассказывать будешь? Хвастаться, что ли? Говорит, не рассказывать, хвастаться. Так, чуть-чуть, мельком, но так, чтобы оценили. Хочешь оценки в свою? Оценки хочешь? Да, она хочет оценки. Не навязчивые прямо оценки, а такое, чтобы вот, похвалили, что сказали, о, какая ты молодец, девочка, да, вот так вот. Вот как-то так. Не в смысле хвастаться, не в смысле там по голове погладили, а там, так, вскользь ненавязчиво сказали. Это что у нас? На пороге стоит. Интересно. Пустота. На пороге либо никто не стоит, либо ваше зеркало, зеркальное ваше отражение. Интересно. На пороге или кто угодно. Или никто, или кто угодно, или ваше зеркало. У меня даже 3 варианта. На пороге стоит кто? Это никто или человек? Нет, это человек-мужчина. Это мужчина, значит, все-таки это зеркальное отражение смотрящего, да, как похож на него очень. Не очень, не сказать, чтобы очень.
У человека ситуация, похожая на вашу. Это что-то связанное с уходом от чувств. В свой какой-то дзен. Ушел в свой дзен. Ну да, выстраивает свои границы, начинает все заново. Ушел от старого, так скажем, от отживших чувств. Возрождаешься? Нет, еще не возрождаюсь. Я говорит, блуждаю еще. Ищу выход. Я ушел из одного, а к другому еще не пришел. Не выстроил. Да, пытаюсь. Он пытается выстроить. А зачем? А зачем на пороге ты стоишь? Что хочешь? И зачем ты? Зачем? Он вами восхищается, хочет получить. Это явно мужчина к женщине пришел, восхищается вами. Либо вы его мама, да, это ваш ребенок, либо, кстати говоря, очень похоже, что это мама, да, то есть пришел к маме за советом. Либо вы женщина, которой он восхищается просто и смотрит, и говорит, ну вот чудо какое, а? Вот это вот чудо, да? Я так не могу, я так не умею, как она. Вот что-то такое. Ну, может, за советом пришел, может, просто провести время, не знаю. Так, двери открывает. Кто у нас? Мудрость. Какая-то мудрость у нас двери открывает. В лице кого мудрость-то у нас? Мудрость. Ночь. Хищники. Ну, сова у нас все-таки означает мудрость, летящую на крыльях ночи. Я перефразировала, но я люблю посмеяться, ребята, это правда. Так, мудрость, летящая на крыльях ночи. Но они же все-таки хищники, да, и если вы не хотите получить эту мудрость, то, блин, она вас заклюет. Вас заклюют, ребята. В каком аспекте мудрость? Это человек мудрый? Или какая-то ситуация двери открывает? Потому что ситуация тоже может открыть двери. Но не совсем человек. И не ситуация. Не то, что не совсем человек, здесь пустая карта. Здесь может быть человек, который вас чему-то научит, даже мимо проходящий. Который, знаете, бывает, что даже вот скользь сказанное слово нас переворачивает просто, да, переворачивает нашу жизнь. А человек ушел и не вернулся, он просто мимо проходил. Я это правильно говорю? Не совсем, это не мимо проходил. Это человек со словом или с делом? Это человек с делом, с каким-то делом перевернет, да? Принесет мудрость. Каким образом он мудрость принесет? Своим бездействием. Он не даст ни единого шанса на что-то. Не даст ни единого шанса на что-то. Ни разговоров, ни дел, То есть человек будет предельно категоричен. Ну не то, что он прям обрубит, да, нагло там, или он просто, может быть, даже говорить ничего не будет. Он будет предельно категоричен. А зачем ты дверь открываешь? Ну, это, наверное, ситуация все-таки с этим человеком. Человек не даст шанса на проработку чего-то, на то, чтобы что-то прояснить, на то, чтобы что-то сделать. Он не оставит ни единого шанса. И что? И что? И, видимо, вас эта ситуация чему-то научит. Научит чему? Справедливости. Справедливости к кому, к чему? Справедливо не делать себе больно. Не делать себе больно. А почему вам больно в связи с этим человеком? Потому что из-за этого человека вы как-то живете не в полную силу. Вы не для себя живете. Вы как будто половинчатый, как будто не полностью. Как будто не наполняетесь толком. И человек вам ничего не дает. И вы
как бы вы не наполняетесь от него, и он вам ничего не дает, и шансов не дает даже наполниться, да, что-то сделать, построить. Так не уйти ли тогда от него? В том-то весь и урок. Вот в чем ваша мудрость. Научиться вовремя уходить, вовремя отворачиваться, оставлять ситуации, и пускай они развиваются без вас. Вам это не надо. Вы должны отвернуться от этого и уйти. В этом ваш урок. Отвернуться и уйти очень сложно бывает. Это я знаю точно. Очень сложно. В этом мудрость. Спокойно принять, что мы не над всем властны. Принятие. Мудрость в принятии ситуации. Так, ну и что у нас на порог-то ступает? Или кто? Мужчина вступает на порог. А вот это уже интересно. Ну, мужчина, это может, для мужчин это может быть друг, приятель или там еще кто-нибудь. А для женщин вполне возможно какой-то новый товарищ. Это новый ухажер, я не знаю, там любовник, не любовник, называйте как угодно, я не буду выражаться, а то меня заблокируют. Так, в качестве кого, мужчина? Ты кто? Зачем ты на порог ступаешь? И с чем ты идешь? Зачем ты идешь? Ну, и говорит, ничего сложного, плохого я не хочу, ничего трудного, но и просто по легкости, да, там, по глупости какой-нибудь дурости я тоже не хочу уже. Мне не надо, я хочу изменить ситуацию под себя. А он идет с каким-то разговором, как будто бы прощупать ситуацию, а можно ли мне сюда. То есть он хочет быть победителем, он хочет заполучить что-то, и ради этого он пустится во все тяжкие. Но это не в плохом аспекте, да, а скорее в хорошем, в позитивном. То есть он хочет повернуть ситуацию так, чтобы ему было на руку, и вам тоже хорошо. Я правильно понимаю? Ну да, он хочет настроить нормальный обмен, ну, как бы, нормальное общение, да, то есть, возможно, в дальнейшем какое-то построение какого-то союза, но он знает, что вы сильны, что характер у вас будет здоров, сложно, он все обдумывает, каждое слово обдумывает, чтобы не сказать лишнего, потому что он вас любит. Вы его любимая женщина. Где ж ты ходил-то, милый? Где ты столько времени ходил, скажи мне? Я решал, я делал выбор, но, видно, он его уже сделал. Я сделал выбор, потому что мое сердце болит. Мое сердце болит. И я готов строить что-то новое. Потому что я очень рада. Это же всегда прекрасно. Тем более, когда человек идет готовый на что-то, на какие-то свершения, да, что-то сделать хорошее, как-то выстроить ситуацию так позитивно, чтобы наладить общение, наладить не просто там какие-то встречашки, да, а наладить нормальное, да, общение какое-то, конструктивное. А что ты хочешь в будущем? Ну, не любовника, говорит, а что хочешь? И не по легкости. Ну, хочешь ты что построить? И не ругаться, и не мечтать. Ну, нормально, ответь, пожалуйста. Это то, чего ты боишься. А чего ты боишься? А ты боишься любви, девочка моя. Это явно к женщине обращено. Боишься ты себя. Себя, своей любви. Что еще? Но я готов идти все равно. Потому что я знаю, что нам будет хорошо. У нас будет хорошая семья. Вот так. Ну, я сделала все, что смогла, сказала все, что смогла, делайте свои выводы. Вот смотрите, владыка неполного удовольствия. То есть он уверен, что у вас все будет классно. Больше всего полколоды на него выложила, пока вытянула, что он хочет сказать. Правда, такой юлит, товарищ. Ну, может быть, это и неплохо. Спасибо вам за просмотры, за лайки, за комментарии. Обязательно пишите, прислушаюсь к вам. Может быть, у вас будут предложения какие-то по раскладам, еще что-то. Всех вас люблю.
работаю для вас. Номер телефона в шапке на канале, посмотрите. Если кому-то что-то нужно по личным раскладам, по личным консультациям, обращайтесь, пожалуйста. Всего вам доброго.